что ж, поздравляю с удачей. Как ты его? Бери, выпей. А себе? Давай, давай. Спасибо. Ой. Это у тебя первый? Первый. Подполковник звонил недавно. Спрашивал, кто сбил самолет. Наверное, будешь представлен к награде. Это хорошо. Я согласен. Ну, ступай. Скоро надо ждать наступления. Передай Борзых, бой будет страшный. Они ж не знают, сколько нас всего. Они ж думают, нас тут целая дивизия. Ремни-то у тебя ладные. Жаркий будет денек. Так что смотри в оба. Переправу держать надо. Войска должны пройти.